Всем привет! Сегодня я расскажу о таком эффекте, как Underwater Sound Effect, или по-другому называется Muffle Audio. Итак, в чем же заключается этот эффект? Он заглушает музыку, и ее слышно будто в вакууме, или же, например, как в моем случае, под водой. Сейчас я вам покажу, как он выглядит, и подробно вам все расскажу. А для начала посмотрим на сам эффект. Итак, приступим. Для начала отделяем саму аудиодорожку, которую нам нужно заглушить. Ну, к примеру, она у меня уже готова. Нажимаем Event FX и выбираем таких вот два компонента, как Amplitude Modulation и Track EQ. Сначала поработаем с первым. На второй шкале мы ставим на максимум, а именно 24. Вот, первую мы не трогаем. И на третий ставим минус 32. И ставим везде галочки. На этом все. Теперь переходим ко второму. Тут нужно повторять в точности за мной. Выбираем циферку 1 и выставляем такие значения, как у меня. А именно 196, 15.0 и 12. И ставим обязательно High Shelf. Второй и третий оставляем как и стоит. А вот четвертый ставим так же, как у меня. А именно 192, минус Inf, то есть 0, и 12. И также High Shelf. Все, у нас все готово. Теперь вы научились еще одному эффекту. Еще раз посмотрим, как он выглядит. На этом все. С вами был Disconnect. Всем удачи, до новых встреч.